Дмитрий Гурулев в этом году уже во второй раз побывает на Селигере. Итогом прошлой поездки за Байкальской делегацией стало создание в крае молодежного правительства, которое поддержал Равиль Генеатулин. Это совещательный орган при губернаторе и так называемый кадровый лифт для продвижения молодых и талантливых людей во власти. Такой форум. Вот как селигер, он единственный в России по масштабу образовательный. Для себя мы подчеркнули, во-первых, переняли опыт других регионов, пообщались с другими ребятами, как развивается молодежное правительство в других регионах. Также у нас были ВИП-преподаватели, то есть это и депутаты, политики, губернаторы других регионов. Раньше мы это как-то со стороны наблюдали, а здесь теперь ты вот понимаешь, как люди... Делали политику. Представленный в прошлом году на Селигере муниципальный социальный проект 2.0 сейчас реализовывается в нашем регионе. Он направлен на создание команды молодых активных специалистов в районах края. Молодые бизнесмены, предприниматели, депутаты, общественники, лидеры приезжают сюда и здесь создается образовательная площадка, на которой они получают важную информацию, прежде всего для них узнают новое получают новые связи и, конечно, пишут свои проекты. Забайгальская делегация едет со своими идеями и надеждами получить консультации специалистов и поддержку. В этом году на Селигере будет работать конвейер проектов. Разработчики лучших получат гранты на их реализацию. У нас несколько проектов. Часть проектов направлены на развитие социальной сферы, на работу с молодежью, на вовлечение на вовлечение молодежи в социально-активную сферу, на развитие гражданской позиции молодежи есть проекты, которые связаны с экологическим направлением, с направлением утилизации каких-то бытовых отходов, например, ртутных хлам. У нас интересный проект есть. Планируется, что итогом недельной смены молодежные правительства станут 15 программ и 70 проектов развития регионов, 10 предложений в законодательство России и не менее трех федеральных проектов. Ежегодно с участниками форума встречается президент России. Визит Владимира Путина планируется и в этом году. Однако, к сожалению, к этому времени забайкальцы уже покинут Селигер. Екатерина Станиславская, Сергей Миртов, Время новостей.